Я прочту стихотворение Владимира Соловьева «Эммануил». Во тьму веков та ночь уж отступила, когда, устав от злобы и тревог, земля в объятиях неба опочила, и в тишине родился с нами Бог. И многое уж невозможно ныне, цари на небо больше не глядят, и пастыри не слушают в пустыне, как ангелы про Бога говорят. Но вечное, что в эту ночь открылось, несокрушимо временем оно. И слово вновь в душе твоей родилось, рожденное под яслями давно. Да, с нами Бог не там, в шатре лазурном, не за пределами бесчисленных миров, не в злом огне и не в дыханье бурном, и не в уснувшей памяти веков. Он здесь, сейчас, средь суеты случайной, в потоке мутном жизненных тревог, владеешь ты всерадостною тайной. Бессильно зло, мы вечны, с нами Бог.